Привет, ребят! Недавно я обратил внимание, точнее мое внимание обратили на то, что многие фанаты Mortal Kombat, особенно те, что увлеклись франшизой, начиная с новой хронологии, готовы с пеной у рта доказывать, что МК это мультивселенная, по типу как Marvel или DC. Хотя эти уже давно переросли мультиверс, но суть та же. Я и в комментариях часто встречал слова о том, что во франшизе нет неканоничных игр. Просто все они происходят в других вселенных или временных линиях, созданных, угадайте кем, конечно, Хроникой. Правда, между другим таймлайном и другой вселенной охренеть какая большая разница, но до этого еще дойдем. Если честно, я и сам без задней мысли в своих роликах использовал термин мультивселенная, но был уверен, что все и так понимают, что действие сюжета происходит в рамках одной вселенной, но в разных временных линиях. Как это назвать? Мультитаймлайн? Это вряд ли, надо еще подумать. Плюс сами авторы говорили о концепции мультиверса, и все, многие за это зацепились и уже не отпустят. И я прекрасно понимаю этих людей. Но давайте подробнее разберемся в этой теме. Является ли Mortal Kombat мультивселенной? Являются ли неканоничные игры каноничными на самом деле? Но для начала хочу кое-что рассказать. Честно, я и сам всегда мечтал создать собственную игру, виртуальную вселенную, в которой устраивал бы масштабные столкновения, сложно переплетал сюжет, но обходился бы без кучи временных линий и мультивселенных. Уверен, что я не один такой, и многие из вас тоже хотели бы попробовать себя в роли геймдизайнера. К счастью, мы живем в то время, когда такая возможность есть и она реальна. Образовательная платформа Skillbox предлагает курс «Профессия геймдизайнер с нуля до про», который охватывает множество сфер геймдева. Вы научитесь создавать персонажи и сюжеты, прорабатывать геймплей, моделировать персов, начнете работать с самыми популярными движками, то есть Unity, Unreal, и главное, сможете продвигать свои работы. По итогу обучения вам помогут создать портфолио, в котором будет 8 проектов, от 2D-платформера до шутера от третьего лица, а в дальнейшем вам помогут с трудоустройством. Плюс кураторами выступят люди из крупных компаний, которые уже реализовали себя в игровой индустрии. Обучение длится всего год, а уже в первые месяцы вы начнете практическую работу над своими проектами. Этот курс подойдет не только людям, уже знакомым с геймдевом, но и тем, кто просто любит видеоигры и хочет попробовать себя в роли геймдизайнера. Поэтому не стоит бояться начинать, вас всему научат с нуля. К слову, по данным Headhunter, зарплата новичка на должности геймдизайнера составляет около 80 тысяч рублей, а дальше, конечно, больше. Так что геймдев это не только интересно, но и прибыльно. Что немаловажно, первый платеж за обучение нужно будет внести спустя 6 месяцев, поэтому начинать можно уже сейчас. Регистрируйтесь по ссылке в описании и начинайте путь к созданию собственных вселенных. Давайте по порядку, что вообще такое мультивселенная? Мы будем говорить не о научной концепции, а о той, что используется в художественной культуре. В книгах, комиксах, фильмах, даже играх. Хотя по сути своей они все равно похожи. Мультивселенная предполагает наличие альтернативных, параллельных миров, которые существуют и развиваются одновременно с нашим и тем, за которым мы наблюдаем. Например, во вселенной DC есть несколько планет Земля, которые имеют номер или другое обозначение. То есть Земля-1, Земля-2, Земля-X и так далее. И все эти земли существуют одновременно, параллельно, но между ними есть особый барьер. То есть не канает просто сесть в космический корабль и полететь с Земли-1 на Землю-2. Но, например, Флэш благодаря своей скорости может преодолеть этот барьер. Чтобы было понятнее, можно посмотреть на Marvel. Там основное действие комиксов происходило на Земле 616. Но есть и другие земли, где также могут быть и чаще всего есть те же супергерои и злодеи, но, как правило, с какими-то отличиями. Например, действие недавних фильмов «Человек-паук» и «Доктор Стрэндж» происходит на Земле 199 999. Но по разным причинам там оказываются персонажи из других вселенных. В «Нет пути домой» мы видели 3 пауков, и каждый из них настоящий Человек-паук в своей вселенной, и все они существуют одновременно. У них общее имя, какие-то общие события, но история каждого развивается с некоторыми отличиями. Где-то менее значимыми, где-то более, но повторюсь, все они существуют параллельно, на разных землях в одной мультивселенной. Учитывая, что в наше время франшиза Mortal Kombat тесно связана с DC, то можно посмотреть в сторону Injustice. Там даже есть режим мультивселенной, где игрок как будто отправляется на разные земли и решает какие-то проблемы. Это типа аналог башен времени из МК. В Injustice 2 на каждой земле есть ряд противников, краткий сюжет в 2 строчках и обозначение земли. А вот в Mortal Kombat такой мультивселенной пока еще нет. Мы знаем, что в этой серии 6 основных миров, которые фигурируют в истории. Но если бы таких же миров существовало еще 6, еще и еще, при этом они развивались бы параллельно друг с другом, тогда это была бы мультивселенная.
Но в настоящий момент в сюжете Mortal Kombat одно земное царство, один внешний мир, одна Эдения и так далее. Проще говоря, все действие происходит в одних и тех же царствах, на одних и тех же, для простоты скажу планетах, но в разных временных линиях. Для примера, в Injustice это два разных человека с разных планет Земля в одной мультивселенной. А в Mortal Kombat это один и тот же Лю Кэн, но из разных временных линий на той же Земле. Именно поэтому, когда Лю из прошлого получает увечья, они отражаются на Лю из настоящего, потому что это один и тот же человек в разное время. А если что-то случится с этим Акваменом, то на втором это никак не отразится, потому что это разные люди. При этом, как бы странно сейчас не звучало, но вся франшиза Mortal Kombat, включая старые комиксы, спин-оффы и даже фильмы, в теории, подчеркиваю, в теории, может быть канонизирована для вселенной DC, потому что у них бесчисленное количество этих планет Земля, и если на одной из них, допустим, нет Супермена и Бэтмена, вполне возможно, что там есть Скорпион и Саб-Зиро. Но это очень читерская фишка вселенных DC и Marvel. Вот представьте, что завтра DC получат права на Шрека, например. Его можно будет спокойно воткнуть в Лигу Справедливости и сказать, что события Шрека происходили на какой-нибудь Земле 69, и это часть мультивселенной DC. Насколько я знаю, сейчас Marvel получили права на Хищника, и естественно они его канонизируют для своей франшизы. Рано или поздно столкнут с другими персонажами Marvel. А именно у Mortal Kombat такой возможности пока нет, и на мой взгляд, к счастью. Чувствую себя дураком, объясняя это, но мы ведь понимаем, что Джокер, Спаун, Рэмбо, Робокоп и Терминатор не каноничны для Mortal Kombat 11, несмотря на их наличие в игре. Эти персонажи не участвуют и даже не упоминаются в сюжете, основной истории. Они всего лишь DLC, фан-сервис, бойцы в ростере и не более. Естественно, авторы не могут взять и добавить их просто так, им ведь тоже нужны концовки, реплики в диалогах, и конечно, все это связывается с основными персонажами Mortal Kombat, а как иначе? Было бы очень странно, если бы Джокер не узнавал Рейдена или Саб-Зиро, например. Было бы странно, если бы Спаун в своей концовке о Преисподней не упомянул Скорпиона и так далее, потому что эти персонажи гости во вселенной Mortal Kombat, их нужно как-то связать с остальными персонажами. А их концовки это всего лишь вариация на тему о том, что было бы, если, например, не Лю Кэн, не Шан Цун, а вдруг Спаун или Джокер победит Кронику. Но на основной сюжет, на саму историю Mortal Kombat это вообще никак не влияет. Но есть один важный нюанс, его зовут Доминик Чанчола, один из сценаристов новой хронологии Mortal Kombat. Не хочу никого дискредитировать, да и не вправе я, но обсудить с вами само собой могу. Доминик – это тот же человек, который 1,5 года назад в Твиттере заявил, что комиксы МКХ не каноничны. А потом, когда фанаты стали хейтить его, он добавил, что та часть комиксов, которая упоминается в сюжете, подчеркиваю, в сюжете игры, это канон, а та часть, что не упоминается, не канон. Очень удобно сказано, конечно, прям жесть. У Ubisoft научился, наверное. При этом Мэтт Бун признает, что комиксы МКХ каноничны, и, по-моему, отец серии авторитетнее, чем человек, который пришел в студию относительно недавно. Это, если честно, какой-то цирк. Походу, они там сами еще ничего не решили, и сегодня что-то канон, завтра станет не канон. Но вернемся к теме. В комиксе, правда, есть явные несостыковки с основной историей, но еще он прекрасно ее дополняет. Именно там появляются и, правда, сливаются много персонажей постклассики, которых нет в новой хронологии. Там объясняется много деталей сюжета: становление Саб-Зиро Грандмастером, избавление Ханзо Хасаши от Скорпиона, развод Сони Блейд и Джонни Кейджа, депрессия Джакса и еще много-много всего. При этом в 11 части некоторые события комикса упоминаются в диалогах, не в сюжете, а именно в диалогах. А значит, если кто-то считает диалоги Рейдена и Джокера, например, пруфом существования мультивселенной, значит диалоги Мелины и Скарлетт, отсылающие к комиксу, тоже пруф его каноничности. Но ведь сценарист, словами которого многие оперируют как доказательством, сказал, что комиксы не канон. Это такая тупость. Я когда смотрю интервью Доминика, мне, если честно, становится не по себе от ахинеи, которую он несет, особенно касательно оригинальной хронологии. Я вообще не понимаю, как этого человека можно воспринимать всерьез, которого даже фанаты умоляют оставить свое рабочее место в NetherRealm Studios. Из-за его сюжетов много старых фанатов буквально ненавидят новые истории. И хотя я не в их числе, типа пытаюсь относиться с пониманием, но все равно нет-нет, да в комментариях вижу. Так где я, обычный фанат серии, должен искать информацию о вселенной? В Твиттере и разных интервью, а потом скрещивать ее сам по кускам, что канона, что нет? Для меня история Mortal Kombat — это то, что нам рассказывают в играх и биографиях бойцов.
часть из которых, кстати, под руководством того же сценариста очень жестко отредконили. Суть дела в том, что он заявил о концепции мультивселенной в Mortal Kombat и назвал 8-ю часть, кроссовер МК и DC, каноничной игрой для серии. Без проблем, я понимаю, что пока Незеры связаны с Ворнерами, они не могут сказать иначе, да и незачем, ведь теперь все объясняется разными таймлайнами. Mortal Kombat 2, основная игра серии, это один таймлайн. Shaolin Monks, спин-офф, переиначивший события Mortal Kombat 2, это другой таймлайн. Кроссовер МК vs DC, снова переиначивший Mortal Kombat 2, это еще один таймлайн. Он прямо сказал, кроссовер — это канон, еще одна временная линия, созданная и стертая Хроникой. То есть сейчас что угодно можно назвать отдельным таймлайном. Мультики, фильмы, даже комиксы, где Рептилия загипнотизировал Соню Блейд, ее нарядили в свадебное платье и выдавали замуж за Шао Кана, господи, а такое тоже было. Также можно и фанфики канонизировать, и даже пару роликов на Xvideos. Но это я уже утрирую, конечно. Тем не менее, даже цитируя сценариста, это разные временные линии, а не вселенные. Концепт мультивселенной — это про пересечение персонажей из прошлого и настоящего в 11-й части. Как персонажи DC с разных планет Земля встречаются друг с другом. Только там это действительно разные люди или не люди. А в Mortal Kombat, если кто-то задвоился, то это один и тот же человек с одной Земли, но из разных таймлайнов. Повторюсь, если убить одного Аквамена здесь, второму ничего не будет. А если убить молодого Кейно, то старый умирает следом. Потому что в Mortal Kombat пока еще не мультивселенная, не метавселенная и вот это все. Есть две основные хронологии. Из-за смешивания таймлайнов вытекает много вопросов, но это не более чем сюжетные дыры. А канонично лишь то, что нам показывают в сюжете основной серии и то, что ей не противоречит. Я не прощаюсь.